молодость и зрелость сели на скамейку. Молодость сказала: «Ты как я, сумейка?» Зрелость отвечала: «Красота не вечна. Научись делиться красотой сердечной». Молодость с насмешкой: «Что в тебе такого? Дом, семья, работа, скучные оковы». Зрелость улыбалась, будто младшей дочке: «Без оков семейных люди одиночки». Молодость твердила: «Все во мне прекрасно, молода, свободна и красива, ясно?» Зрелость отвечала: «Я тебя мудрее, и с тобой, малышка, спорить не посмею. Повзрослей, узнаешь. Счастье не в свободе, не в ночных гуляниях, не в парижской моде». Молодость смеялась: «Глупости все это. Раз не в этом счастье, значит, счастья нету». Зрелость отвечала: «Нет, оно бывает, если жить с любимым небо позволяет, если смех детишек слышится из дома. Ты еще со счастьем, крошка, незнакома». Молодость спросила: «Если правда это, что ж ночами плачешь, и о чем секреты?» «Я ночами плачу», — зрелость говорила, «потому что раньше это не ценила».